Okay, good morning, everyone. We had for this session more than 60 RSVPs representing ministries of health, food safety agencies, medical universities. We have our biothreat reduction trainers, and we also have some medical staff from a couple of our regional embassies. Ну что ж, доброе утро. Приветствую всех. У нас сегодня очень большая аудитория, более 60 человек присутствует, представляющие разные области знаний и научных областей. У нас присутствуют представители университетов, медицинских институтов, преподаватели, тренеры, а также медицинский персонал, представляющий посольские структуры в каждой стране, представленных сегодня на телефонной конференции. Всем доброе утро и добрый вечер. What we'll do, like we did last week, is we will invite our participants to raise questions using the chat mode. That way you can type your question as you think of it. And during the question and answer period, then one or more of us will read those questions out loud for Steve and Dennis. Мы продолжим ту же систему, которую мы использовали в прошлый раз. Когда вопросы, которые вы хотели бы задать, пожалуйста, задавайте в режиме чата. Во время презентации или сразу после нее у нас налажена система, по которой мы будем ваши вопросы зачитывать доктору Прайеру Денису. Спасибо. All right. And with that, we'll turn the floor over to Dr. Prior. Please. Ну что ж, и с этим я передаю слово доктору Прайеру, пожалуйста. Well, good morning, good afternoon, good evening, everybody. And for those of you who are observing Ramadan, welcome. It's going to be an interesting Ramadan this year. And thank you again for Dennis doing the translation associated with this. It wouldn't be possible without his participation. Ну что ж, еще раз всем доброе утро, добрый день и добрый вечер. Я надеюсь, что все вы в хорошем здравии. Те, кто празднует Рамадан в эти дни, то с праздником вас всех. Безусловно, это очень необычный праздник, необычный сезон для всех нас, особенно для этого праздника. С этим я благодарю переводчика за его работу. Без него мы не смогли бы это сделать. И начинаем нашу презентацию. So today we're going to continue on with a little bit of the story that we started last week. At the end of last week we spoke about a quote from Josh Lederberg. And we're going to use that quote to talk about some of the progress that's been made on COVID-19 since the turn of the year. Ну что ж, я продолжу свою тенденцию упоминания господина доктора Джоша Лейденберга и его идей, которые он заложил, которые я выбрал в качестве тезиса нашей сегодняшней презентации. For those of you that were here last week, we ended with this slide with Josh, who was a Nobel Prize winner back in 1958, that we are in a battle between their genes and our genius. And I thought it might be useful today to have a look at how we're doing in terms of our genius versus their genes versus the viral genome in four areas: innate and adaptive immune responses and suppression, viral replication and cryptic transmission. Ну что ж, я бы хотел опять же обратить ваше внимание на тот слайд, с которым мы закончили нашу прошлую презентацию. Как доктор Лейденберг сказал, в истории до сих пор мы находимся в постоянной борьбе между иммунными реакциями, борьбе между нашим гением и их вирусным геномом. И сегодня я хотел бы особенно обратиться, поговорить о вирусном геноме, и попробовать открыть эту тайну. Кто же все-таки в этой битве между генами и гением побеждает сегодня? And I picked these topics in part due to the questions that came up in the last presentation that we had. And for those that didn't join us last week, it probably is worth going back over that on our YouTube channel. But I picked these topics not only because they were questions raised last week, but they're also four issues that are important in terms of the next phase of our challenge against COVID-19.
Если вы не посмотрели, не смогли с нами поучаствовать в предыдущей презентации, в прошлый четверг, я настоятельно рекомендую вам обратиться на YouTube-канал и прослушать эту презентацию в будущем. О чем мы говорили? Мы говорили о врожденном и адаптивном иммунитете, иммунных реакциях, о подавлении вирусной репликации и неопределенной загадочной передаче. Все эти темы я слегка, с другой стороны, отмечу и в сегодняшней презентации. So for those that were with us last week, you'll recognize this slide. We talked about three key features of that SARS-CoV-2 genome. The genome that's shown up at the top there, with the features of having the large open reading frames at the front, comprising almost two-thirds of the genome, together with a back end towards the three-prime end, where we have the four structural proteins and some other open reading frames. Те, кто прослушали презентацию в прошлый раз, знают о том, что я подробно рассказывал о вирусном геноме SARS-CoV-2. Мы рассказывали о том, как этот геном распределен, какие открытые рамки находятся в начале считывающей цепочки, какие в конце. Мы поговорили об уникальности этого вируса среди РНК-овых вирусов, говоря о корректирующем комплексе, который обеспечивает абсолютную практически точность репликации РНК, ограничивая основные мутации вируса. А также мы обсудили четыре основных РНК-овых белка, гликопротеина, обеспечивающие пластичность и приспособление к делиции, мутациям, связыванием с рецепторами. And I'm just going to recap those three points because they're important as we look at this battle between the genome and the geniuses. The first of which is that unique among RNA viruses, the coronaviruses are capable of conducting proofreading, which ensures that the RNA replication has a high fidelity and limits the major mutations of the virus. Опять же, хотел бы обратить ваше внимание на корректирующий комплекс. Еще раз повторюсь, что он обеспечивает абсолютную точность репликации РНК. Тем самым мутационные характеристики, присущие другим вирусам, в этом вирусе присутствуют в гораздо меньшей степени. And it remains the case that this virus, with all of the sequencing that's being done, including by sequencing by some of the folks that are on this call, is not showing significant differences. There are a number of changes, but they are not major mutations of the virus. They're not making any difference as far as the virus or its virulence is concerned. Опять же, это не значит, что мы не будем наблюдать мутации, мы их наблюдать будем, однако в меньшей степени. Как вы отлично знаете, и с помощью многих на этом звонке, генетические структуры вируса была уже установлена, и геном полностью рассчитан. Однако мы хотели бы отметить, что все структурные белки, создающие этот вирус, все-таки находятся в достаточно стабильном состоянии, соответственно, мало вероятность того, что они каким-то образом изменятся, повлияя на тяжесть заболевания. The second point that we raised and a key feature of this genome is that interspersed between those structural protein genes are additional open reading frames that are used for viral replication, but those proteins are also important in silencing the innate immune response and influencing the severity of the disease. Также отметили мы в прошлой презентации о том, что между участками генетической структуры, где кодируются структурные белки, распределяются открытые считывания рамки открытого считывания, так называемые, которые необходимы для самой репликации вируса. Было показано, что вспомогательные белки противодействуют и заглушают врожденный иммунитет, и тем самым влияют на тяжесть заболевания, усиливая ее. And lastly, the S gene or spike protein has been extensively characterized. It is the determinant of host specificity. It encodes for the receptor binding between the virus and the cell, and it's also targeted as a therapeutic agent. Третье, о чем я хотел бы упомянуть, подчеркнуть предыдущую презентацию, опять же, в которой в развернутом видео, видимо, все это обсуждали, это белок S или spike protein, широко характеризуемый как детерминанта специфичности хозяина, как терапевтическая, потенциальная терапевтическая мишень.
And as with previous weeks, all of the references for this information are provided with the presentation, and the specific publications will be posted to the APAN site so that any of you can look into this and get the details that you might want to have rather than have the overview that I'm providing. Хотел бы также отметить, как и в прошлый раз, что все референтные материалы, которые я использовал для подготовки этой презентации, упомянуты в самой презентации, которую вы сможете найти на сайте APAN совместно с теми же источниками, из которых я эту информацию брал. Поэтому, пожалуйста, ознакомьтесь с ней, когда у вас будет возможность. Again, one of the slides that we used last week was describing the coronavirus life cycle. I've put the graphic up that was used last week. I'm not going to go through that again. But what it does do is find an opportunity for us to look at where are geniuses looking to deal with this genome and this virus, and what are the areas that we're going to be talking about today. На следующий слайд мы переходим с вами, где указана форма жизненного цикла коронавируса. На прошлой неделе я достаточно широко описал ключевые характеристики этого жизненного цикла, в том числе иммунные реакции на вирус, противовирусные препараты, нацеленные на репликацию вируса, а также проблемы криптической передачи. And as I said at the start, this is a forward-looking presentation. We're starting to look now not at case numbers, not at transmission, but at how we might interact with the virus to turn the current battle, as Josh would have it, into one that we can win. Опять же, отмечаю тот факт, что мы больше не смотрим на произошедшее, мы смотрим в будущее. Презентация посвящается именно тому, что произойдет в будущем и как мы можем помочь нашему гению победить над генами вируса. And just expanding on those topics that I'm going to talk about today, in the area of innate and adaptive immune responses, I want to provide you with some updates on work that's been done on convalescent plasma, on neutralizing antibodies, and the subject of vaccines. Мы поговорим особенно близко о врожденном адаптивном иммунитете и соответствующих иммунных реакциях. Мы упомянем, как возможно, в терапевтических целях мы сможем использовать плазму выздоравливающих пациентов или выздоровевших пациентов, а также упомянем, на какой стадии находится процедура формулировки, формирования вакцины. And obviously all of those effects are occurring outside of the cell. I'm also going to talk about one of the internal issues associated with the virus, interfering with virus replication, and talk about antiviral drugs that are being developed and the results so far. Ну, естественно, как плазма выздоравливающих, нейтрализующие антитела и вакцины, все это происходит вне пределов клетки. Мы также поговорим слегка о вирусной репликации и противовирусных препаратах, тех процессах, которые происходят внутри. And lastly, I want to speak very shortly and very briefly about cryptic transmission, about the issue of the silent or asymptomatic, pre-symptomatic transmission of the disease and the challenges and how we might meet those with testing and tracing. Что же последнее, о чем мы поговорим сегодня, это так называемая загадочная передача, или ее еще называют криптической передачей, связанная с несложностями, которые возникают при попытках трассировки пациента, отслеживание этих пациентов и тестирование в связи с тем, что не все проявляют клинические симптомы, а многих вообще не проявляют. And I just want to acknowledge at this stage that none of this work is my work. It's all work that is being done out there by a large number of scientists. I've put up a slide here that describes a little bit about the COVID information. I put flow, but I think tsunami would be a better description. Опять же, хочу отметить, что вся работа, на основании которой была составлена эта презентация, не является моей, а это референтный материал. Здесь, на слайде, я хотел бы поговорить об информационном потоке, так называемом, который был сгенерирован заболеванием COVID-19. Однако слово «поток», наверное, здесь неуместно. Больше это похоже на цунами. And as you all know, but it's worth repeating, the collection of data is extremely important as the baseline for this. Filling in the data to create information is important, but linking that information to create knowledge and insight is what will make a difference in terms of our ability to deal with a challenge like COVID-19.
Однако мы должны понимать один простой факт, что информация – это еще не знание. Информация – всего лишь заполнение пустот, пустот пространства, необъяснимых явлений, которые мы пытаемся соединить какими-то осознанными линками, осознанными связями для того, чтобы создать картину происхождения и распространения этого заболевания целиком. And 2 weeks ago, we had a presentation by the British Medical Journal, who discussed some of their sources of information. I've just summarized from 2 days ago the current status as far as scientific literature is concerned. There are about 5,000 peer-reviewed publications that have been published on this subject since January the 1st of this year. Ну что ж, здесь я просто собираю ту информацию, которую в настоящий момент мы имеем, или доступ, который мы имеем, по крайней мере, в частности, рецензируемые публикации на момент записи этого слайда 21 апреля, мы подсчитали о примерном количестве 5000 публикаций. The WHO Global Literature Site for this disease has over 8,000 entries. Сайт глобальной литературы Всемирной организации здравоохранения в настоящий момент содержит 8000 публикаций. The collaborative site that puts preprint papers out, those that haven't yet been peer-reviewed, has almost 2000 papers on it since January the 1st, associated with the COVID-19. Упомянутые здесь референтные лаборатории, референтные материалы, которые содержат препринты, то есть не, еще не рецензируемые публикации, содержат около 2000 публикаций с 1 января, они начали туда поступать. And there are an abundance of free literature sources, publications and websites that provide authoritative sources. So there is a lot to draw from as far as this disease is concerned. The issue will be how the geniuses link all this up and create something that will help us to fight the disease. Также есть обилие бесплатных, так называемых, источников литературы и ряда других авторитетных источников научных изысканий. Проблема не в количестве информации, проблема в том, как эта информация сможет помочь нашему гению найти ответ. Again, a slide that I used last week describing the host-virus interaction. It is clearly an issue that we have to address ourselves to until we understand how the virus is infecting us and affecting us and how we're responding to the virus. We won't be able to understand how we might be able to combat the effects of that virus on humans. Опять же, слайд, приходя к следующему слайду, слайд с прошлой недели о взаимодействии хозяина и вируса, host virus, который является клинически важным интерфейсом для обнаружения заболевания, защиты от него и попытках нашего лечения. Без осознания того, как происходят эти адаптивные реакции между хозяином и вирусом, сделать будет подобные работы невозможно. It seems that whenever we speak about viruses, the idea of a war between us or an arms race between the host and the virus, us and the virus, always seems to come to the fore. And again, what we're looking at here is some race between our capabilities and their capabilities to see who's going to win out. Своего рода идет гонка вооружений на клеточном уровне, даже менее клеточном уровне, где без осознания реагирование нашего организма на внедрение вируса и непонимание того, как этот вирус влияет на цитоплазматические процессы внутри клетки, не сможем найти правильных ответов и помочь нашему гению. So this is a critical interface between the virus and ourselves in terms of detection, protection and treatment. And what we are able to do as far as this virus is concerned is to gather a lot of information that was previously developed from experiences with the SARS coronavirus and the MERS coronavirus, which can help to inform our approach. Ну что ж, опять же, на слайде вы видите своего рода критический интерфейс взаимодействия, который позволяет успешно обнаружить, защитить и вылечить заболевание, вызванное COVID-19. Прошлый опыт от SARS и MERS послужил основой для подобного подхода, включая возможности задержки и подавления иммунных реакций.
And I've put up there five of the key areas that will inform our approach, all of which we'll talk about in the next few minutes. That includes the delayed or suppressed immune response of the host and the downregulation of interferon responses. Помимо уже упомянутой задержки в подавлении иммунных реакций, также идет подрегуляция противовирусных реакций интерферона. So that attack by the virus in and its suppression of our immune response is then tipped into a different response, a completely opposite response in the late stages of the disease, where we see a pro-inflammatory response in the late stages and the potential for a cytokine storm. Подавление противовирусных реакций в начале заболевания приводит впоследствии к наоборот противоположному процессу противовоспалительного ответа с помощью цитокинов в поздней стадии заболевания, так называемый цитокиновый шторм. That means that as far as the interventions are concerned, we can look at two particular elements, one of which is to rebalance the innate immune response, and the second is enhancing that delayed adaptive response, which is what we'll be talking about when we talk about vaccines and neutralizing antibodies. В связи с тем, что два этих процесса взаимопротивоположны, возможные лечебные терапевтические вмешательства будут включать в себя восстановление баланса врожденных иммунных реакций в начальных стадиях и усиление или, возможно, задержка адаптивных реакций на более поздних стадиях развития заболевания. And lastly, I would remind everyone, if you go back 4 weeks and look at our presentation that looked at the clinical aspects of the disease, the switch between viremia and the hyperimmune response means that the timing of the treatments for this disease will need very careful attention. Также, возвращаясь к предыдущей презентации, пожалуйста, еще раз напоминаю, посмотрите вам ее. Сроки лечения также требуют особого тщательного внимания, потому что идет пересечение между виремией и гиперинфламацией или генерализированным воспалением. The responses that we need to clear the viremia, which will be an enhanced immune response, then need to be suppressed in the later stages of the disease when we see hyperinflammation. В случае виремии, в начальных стадиях заболевания, напоминаю вам, необходимо усилить уже существующие врожденные иммунные реакции, в то время, когда начинается гиперинфламация или общее воспаление, воспаление общего профиля, адаптивные реакции организма, в частности, их иммунный ответ, уже необходимо будет задерживать, замедлять. Тем самым, опять же, напоминаю вам, что идет буквально-таки противоположный процесс между началом и развитием, концом заболевания. So to give you some idea of the complexity of the situation with regard to immune responses, I've put a graphic, a cartoon up here. I don't intend to go through this to any degree, but I would encourage you to look at the reference associated with it, which describes each of the elements in this dance between ourselves, the host, and the virus. На этом слайде представлен комплементарный механизм работы между коронавирусной инфекцией и иммунным ответом человека, клеточным и надклеточным. Я не буду детализированно рассказывать вам, что на этом слайде указано, просто хотел бы обратить ваше внимание на источник, с которого я взял эту информацию, и ознакомиться с референт-материалами, связанными с этим. But I will draw your attention to a few features. The first of which is that we're looking at on the left-hand side the effects that are extracellular and the effects on the right that are intracellular. Хотел бы обратить ваше внимание на правую и левую сторону этого слайда. С левой стороны вы видите внеклеточный ответ и механизмы комплементарного воздействия, а справа внутриклеточный ответ. And echoing what we said last week about simple mechanisms leading to complex interactions with simplexity, we can see a tightly coupled environment amongst the intracellular and extracellular components.
Я также упоминал на прошлой презентации так называемую концепцию простоты. Здесь она хорошо представлена, как из множества простых взаимодействий и комплементарных механизмов мы получаем очень сложный клинический ответ. And lastly, for those of you that are familiar with system dynamics, you'll see that there are both inhibitory effects and activating effects, which are shown here by red or green arrows. And we see both mechanisms in play in terms of the immune response to virus invasion. Для тех, кто знаком с динамикой систем, вы легко определите, что здесь их две, комплементарная и ингибиторная система, представлены, соответственно, зелеными стрелками, и ингибиторная система взаимосвязи динамики систем, представлена красными стрелками на этом слайде. And again, this detailed presentation, the details supporting this presentation are in the publication that we'll provide online after this talk. Детализированный рассказ о том, как этот слайд был создан и чем он обусловлен, будет выложен в APEN после презентации. What it does mean, if we look at the immune responses that we have to the virus, is that we can see two components, an adaptive response and an innate response. Переходя к следующему слайду, вы увидите, что у нас два основных ответа. Это наш врожденный и приобретенный иммунитет, иммунный ответ. And within those two groups, we can see both a cell-mediated response and an antibody-linked response. Внутри этих двух больших подтипов иммунитета, иммунного ответа, мы видим клеточный и внеклеточный иммунитет. What that means in terms of the options that we have for the geniuses to develop solutions is the ability to approach the adaptive response, the innate response, and the cell-mediated response as opportunities to defeat the virus. Таким образом, мы можем категоризировать возможные варианты внедрения и лечебной профилактики на уровне как иммунного ответа врожденного типа, приобретенного иммунитета, а также на клеточном уровне. In terms of the particulars of this coronavirus, again, a slide that we spoke about last week at some length, looking at immune suppression, which create the window of opportunity for the disease to grab a hold and also to produce asymptomatic or pre-symptomatic spread, is shown in the top left corner. Мы очень много поговорили с вами на прошлой неделе о взаимодействии между хозяином и патогеном в реакциях подавления иммунитета, что, в свою очередь, приводит к бессимптомному протеканию болезни достаточно длительный период времени и усиливающейся вирами, связанные с этим. Все это указано на слайде с левой стороны, с левой верхней стороны вашего экрана. And during that presentation, we spoke about the features of the genome, and questions were asked about how does that genome influence then what goes on in the cell. So on the right-hand side, I've put a reference and a cartoon from that reference that describes how those genes associated with the virus, all coronaviruses, are able to suppress the host immune response. Мы также поговорили о том, как происходит механизм подавления иммунитета, клеточного иммунитета при внедрении вируса. Я получил ряд вопросов, задали вопросы во время предыдущей презентации, поэтому я решил внести этот слайд снизу, который ясно, четко и понятно характеризует основные механизмы, которые используют коронавирус, не обязательно COVID-19, но все коронавирусы используют эти механизмы для подавления иммунитета хозяина. And this is a work in progress. This is data that was drawn from the SARS coronavirus and MERS coronavirus research. This is research that's ongoing right now for the SARS-CoV-2 virus to see whether or not the same mechanisms operate. But there are four, and we can group them into two groups. Всего в общей сложности 4 этих механизма. Началось исследование еще во времена MERS и SARS. Мы сейчас работаем над тем, чтобы убедиться, что эти механизмы те же самые для SARS-CoV-2, но, в принципе, их можно группировать в две основных подгруппы. So targets 1 and 2 are both viral RNA sensing sites. They are ways in which the virus
closes down the sensing system that the host has for recognizing that it has been invaded. Первый и второй механизм связан с глушением систем, которые позволяют клетке определить, что она была внедрена посторонним РНК. Three and four are the mechanisms that the virus generates as a result of invading the cell, which lead to interruptions, downregulation, and downshifting of interferon production. Третий, четвертый связан с конечными процедурами дауншифтинга, связанными, в свою очередь, с тем, что эти генетические структуры внедряются в ДНКовую структуру самой клетки. I'm just going to go back a couple of slides and point out that right at the top of this cartoon is the interferon issue and the transition between intracellular and extracellular and the role that interferon plays in controlling both intracellular and extracellular immune responses. Как вы, вернувшись к слайду, который мы уже рассмотрели, я хотел бы обратить ваше внимание на роль интерферона в работе внеклеточного и внутриклеточных реакций, связанных с внедрением вируса. Right, so let's move forward and start talking about what the geniuses are doing and how they are starting to address this virus. And I want to talk about three elements first: convalescent plasma, neutralizing antibodies, and vaccines. Ну что ж, переходим к следующему слайду. Хотим поговорить об хост-вирусных взаимодействиях, адаптивном иммунитете и о том, что знают наши гении. В частности, мы знаем о том, что есть адаптивные ответы, сероконверсия и остальные и иные таргеты лечебной терапии. Again, the key things that we know from work that's been previously done on SARS and MERS and other coronaviruses is that there is a cell-mediated response, and that that is the dominant role in viral infections via the TH1 or CD4 route. Как мы уже хорошо знаем из наших предыдущих встреч с коронавирусами MERS и SARS, мы знаем, что адаптивные ответы на коронавирус могут иметь клеточно-опосредованный характер, в частности, иммунный ответ типа Т-хелперных клеток, это TH1 CD4+, играет доминантную роль в вирусных инфекциях, как это было показано, я еще раз напоминаю, при контроле с NASARS и MERS. And in terms of seroconversion, SARS seroconversion in most patients is recognizable easily by 14 days, the earliest response is 4 days, and neutralizing antibodies have been reported for as long as 2 years post-infection. Говоря о сероконверсии, сероконверсия этого ОРВИ у большинства пациентов возникает на 14 дней, как вы хорошо все знаете, но в первые 4 дня в лучшем случае это происходит. Нейтрализующие антитела регистрируются до 2 лет после заражения. В случае MERS сероконверсия происходит также достаточно поздно, на 14-21 дни. For MERS, seroconversion is slightly slower. The viral dose is that much lower. There are neutralizing antibodies, and they can persist for up to 3 years. Ситуация с MERS уникальна тем, что у него сероконверсия происходит еще позднее относительно COVID-19, а нейтрализующие тела сохраняются в крови в течение 3 лет. And that weak antibody responses for both SARS and MERS are associated with severe outcomes for patients that are infected with either of those viruses. Как я уже упоминал, слабые иммунные ответы и выработка, регистрация антител в крови позднее относительно развития заболевания связаны с тяжелыми исходами этого заболевания. And then lastly, that as far as the coronavirus targets are concerned, the spike protein has been targeted in both SARS and MERS, and we'll talk about its relevance as far as COVID-19 and SARS-CoV-2 is concerned. Говоря о третьем типе возможных профилактикотерапий, мы говорим о таргетированной лечебной терапии, связанной с белком S, спайк-протеином, протеином, направленным на лечение, опять же, SARS и MERS. The S-protein cell receptor for SARS and the new SARS virus are the same, the ACE2 receptor. Рецептор S-белковых клеток для SARS и SARS-CoV-2 одинаков. Это ACE2 рецепторы.
And neutralizing antibody, both polyclonal and monoclonal, have been shown to have potential as a MERS therapeutic option. Нейтрализующие антитела, как поли, так и моноклональные, являются потенциальным терапевтическим методом при лечении MERS. So that's a quick skip through some of the features of the genome and our responses to it that are important and that offer targets for us to be able to look at how we might get a handle on dealing with the disease. The rest of the talk is going to talk about how far we've come in 100 days in terms of addressing those targets and looking for solutions. Ну, на этом часть презентации, где я рассказываю о том, что мы в настоящий момент знаем и как мы применяем наши эти прошлые знания для решения будущих проблем. Теперь я перехожу к теме о прогрессе тех знаний, которые мы уже получили на сегодняшний момент. Again, what I've done is identified publications or preprint publications, those that haven't yet been peer-reviewed but are available, and those publications and specific references will be made available to you, but I've summarized some of the results from some of the more promising studies in the next few slides. На последующих слайдах я суммаризировал ту информацию, которую, опять же, мы не имеем на сегодняшний момент. Многое из этой информации не является еще рецензированной публикацией, однако я считаю, что ее информационная ценность достаточно высока, поэтому я включил и их. So all of these deal with the immune response, beginning with the use of convalescent plasma therapy, the gathering of plasma from convalescent patients, patients that have been infected and recovered, and then the use of that plasma to look at whether or not it can protect individuals who are currently undergoing the disease. В частности, здесь мы говорим о наиболее перспективных методах лечения, связанных с плазменной терапией реконвалесцентов. Применяется зачастую разовая доза плазменной терапии. Плазма получается у пациентов, тяжело перенесших это заболевание, и в разовой терапевтической дозе подается в качестве лечебного материала. And it's important to note at this stage that there are the clinical trials that are being put together very quickly. They're not being done under ideal circumstances, so they all have issues associated with them. But they are looking to see whether or not, in the case of the disease, we can alleviate some of the symptoms and improve the recovery of the patients. Клинические исследования по плазменной терапии идут в настоящий момент. Естественно, они идут в не самых идеальных условиях, однако есть большой прогресс в этой области, и доказательства собираются о том, что действительно подобный терапевтический подход помогает, если не привести к полному разрешению заболевания, то, по крайней мере, облегчить течение заболевания у многих из пациентов. Both of the approaches on this slide relate to the ability to interfere with the binding of the virus to the cell receptor and preventing the virus from entering the cell. Остальная терапия связана с тем, собственно говоря, как и плазменная терапия, связана с тем, чтобы предотвратить присоединение вируса к клетке и, соответственно, внедрение его в клеточные структуры для репликации. And that's shown in the cartoon at the bottom. Эта схема взаимодействия показана на рисунке снизу. Okay, so let's look at the first study. It was a study in 10 patients with severe disease. They'd been about 16 and a half days mean from onset of disease, and they were dosed with a single dose of 200 mL of plasma. Что ж, давайте поговорим о том, что в чем связаны, в чем заключаются эти клинические исследования. Мы о первом, который я упомянул, плазменной терапии реконвалесцентов. Мы говорим о 10 тяжелых случаях пациентов с тяжелым случаем в течение заболевания. Not unsurprisingly, the plasma was well tolerated. It increased or maintained the neutralizing antibodies in the patients at a fairly high titer. Была предложена разовая доза, 200-миллилитровая. Перенесли плазменную терапию все пациенты хорошо,
с повышенным или сохраняющимся титром нейтрализующих антител в высоком разрешении. And in this case, the viremia was resolved. The virus disappeared in 7 days post-treatment. So we're looking at removal of the virus, and clinical symptoms improved 3 days after treatment, with lung lesions being resolved within 7 days. В результате терапии клинические симптомы улучшились через 3 дня применения плазменной терапии. Повреждения легких разрешились в течение 7 дней. Собственно, как и сама виремия, полностью клиренс вируса произошел на 7-й день терапии. The issues that will be needed to be resolved as far as this is concerned are the optimal dosing and the time point for dosing for convalescent plasma therapy. Вопросы, которые остались неотвеченными, это оптимальная доза применения плазменной терапии, а также момент времени в течение заболевания, когда эта терапия является наиболее продуктивной. Using the materials from recovered patients to treat patients who are still having the disease is an old technology, as all of you know. The mechanisms for purification have improved, but this is old technology, but it is providing us with important information about how antibody responses in recovered patients might be of value in addressing the disease, both pre-exposure and post-exposure. Ну, естественно, все лечение плазменной терапии знакомо нам давно. Это очень один из самых древних терапевтических методов, который был применен. Естественно, мы сейчас плазменный клиренс проводим иначе, и он гораздо улучшился. Однако, как вы видите, ряд вопросов остается нерешенным относительно оптимальных доз и момента времени. So the more modern approach, as far as that's concerned, is the use of neutralizing antibodies, where either polyclonals are fragmented or monoclonals are generated as a way of providing antibody treatments to patients. Говоря о нейтрализующих антителах, мы пытаемся разобраться в настоящий момент, как работает плазменный очищенный поликлонал относительно моноклоналов в выздоравливающих пациентах. And results from studies that have only just been completed indicate that polyclonal neutralizing antibodies recovered from recovered patients that focus on the S protein are present and will neutralize the virus, the SARS-CoV-2 virus, without cross-reacting with SARS coronavirus. И похоже, что если мы производим очищение плазмы с поликлоналами, направленными на S-протеиновый белок, то, во-первых, происходит быстрый клиренс самого вируса и идет неперекрестно-реактивная реакция SARS-CoV-2. So this gives us the possibility that moving forward, neutralizing antibodies raised against the S protein may be administered in treatment of patients to reduce the clinical symptoms and reduce the viral load. Соответственно, поликлонально очищенная плазма, возможно, является хорошим терапевтическим методом для лечения пациентов, особенно тех, которые уже находятся на 10-15 дне с момента начала заболевания. So the good news is, as far as this is concerned, our genius, our human genius, is beginning to get a handle on how we might be able to deal with this virus using these technologies, and the early results are certainly promising. Опять же, это говорит о том, что наш гений, по крайней мере, находится на пути решения этой проблемы, и надеемся, что с применением этих механизмов мы сможем ее окончательно решить. Okay, well, treatment with plasma or neutralizing antibodies is great, but it's not as attractive as providing a vaccine wherein we produce our own responses and we don't have to have materials administered to us other than the vaccine to create the response. And obviously, this is an area where there is a significant focus by a number of people right now.
Ну что ж, переходя к следующему типу лечения, безусловно, необходимо ответить развитие, разработку вакцины. Конечно же, этот способ позволяет нашему организму самостоятельно выработать продукты, которые позволят этот вирус контролировать и побеждать, ну, за исключением того, что мы, естественно, внедряем изначально саму вакцину в организм, позволяя ему в дальнейшем справляться с вирусом самостоятельно. So as of the 21st of April, there are over 115 vaccine candidates in development. There are 10 vaccine technology platforms, and 5 vaccine candidates have already moved into phase 1 safety studies. По состоянию на 21 апреля более 115 кандидатов на возможных вакцинальных кандидатов уже находятся в разработке. Более 10 технологичных платформ для создания вакцин в настоящее время применяются, и 5 вакцинных кандидатов находятся в первой фазе клинических исследований. And I've put up here a table adapted from the paper that's also provided with this slide deck that looks at the vaccine candidates that are currently in phase 1 safety studies. Я конкретно по названиям упоминаю всех кандидатов, потенциальных кандидатов из 5, которые в настоящий момент являются клиническим, проходят клинический протокол исследований. And yes, there are 6 vaccine candidates there, but on the 21st of April, the 6th of them hadn't yet entered phase 1 safety studies. It has now, so we have 6 vaccine candidates. На 21 число их было 5, но в конце дня появился 6-й, который вошел в фазу оценки клинической безопасности. Соответственно, на слайде представлено не 5, а 6 потенциальных вакцинальных кандидатов. All these vaccine candidates are currently in studies that are looking at the safety associated with their administration and their immunogenicity, the generation of a response. What we don't know yet is whether or not that immune response that is expected will or will not be protective as far as the virus is concerned. Ну, фаза, через которую проходит любой из этих кандидатов, это безопасность. Первая фаза безопасности, иммуногенность, повышение дозы, диапазон. И вторая фаза безопасности, иммуногенность и эффективность, подтверждение концепции реакции вакцинных частиц на организм. Здесь пока возникает ряд вопросов. All of the vaccine candidates are based on studies with SARS and MERS coronavirus. And while safety and immunogenicity has been shown with both SARS and MERS, none have proven any efficacy yet in humans as vaccines. Все вакцинные кандидаты, указанные на слайде, были использованы при первичных клинических исследованиях SARS и MERS. Однако, хотел бы отметить, что ни безопасность, ни иммуногенность этих кандидатов не были продемонстрированы на сегодняшний момент, и ни один из них не доказал эффективность на людях. Which brings us to the last point on the slide, which is that the initial efficacy may be based upon demonstration in animal models. Похоже, начальная эффективность этих вакцин, методов вакцинирования может быть основана на моделях животных. And the next slide that I'm going to talk about, which talks about antiviral agents, shows you some data in humans and then confirmation of that human data in animal models. На следующих слайдах я покажу вам, как используется, как пытаются рассчитать эффективность на животных моделях, как потом эту информацию животных моделей пытаются переложить обратно на человека. So this is the data from a trial that's been done using remdesivir, which is a nucleotide analog. It inhibits the viral RNA polymerases. Здесь представлены результаты исследования при лечении ремдезивиром на людях. Это нуклеоидный аналог АТФ, про лекарство так называемое, которое ингибирует вирусные РНК полимеразы. The graphic on the right-hand side shows you the 53 patients that completed the study, and the without going into great detail, as you move from the red coloration to the lighter colors, you're moving from the high-level
oxygen support systems, ECMO and mechanical ventilation, to low flow oxygen and ultimately to ambient air, which show the improvement for those patients in terms of their ability to oxygenate. В общей сложности 53 пациента получили или поучаствовали в этих клинических исследованиях. С красного до желтого, видите, происходит номенклатура их клинического реагирования. Красным упомянуты механизмы с интубацией и искусственным вентилированием легких, необходимые для поддержания правильной оксигенации крови, а с желтым цветом, чем более яркий желтый цвет, тем меньше понадобилось пациенту необходимость искусственной интубации и механического вентилирования легких для, опять же, поддержания оксигенации крови. This was a trial that was approved for compassionate use in patients in severe COVID-19 status, and eight of them were unable to complete the study. In fact, several of them died. But the 53 that did complete the study, 68% of them showed clinical improvement with the dosing of this drug. Этот препарат в настоящий момент был разрешен к сострадательному использованию, особенно для тяжелых пациентов. В общей сложности все получили 10-дневный курс. К сожалению, не все пациенты выжили. Выжило 53 пациента, соответственно, они завершили это исследование. К сожалению, 8 пациентов погибли. And again, we'll post the results of this study and the publication related to it to the APAN site. It's well worth reading. It's one of the more interesting results that have been shown so far with antiviral drugs. Всю информацию, референтную, я выложу на APAN. Я думаю, что будет вам очень интересно ознакомиться с самой презентацией, с самими клиническими исследованиями. The, as I said earlier, the need might be, because of the types of study that are done, to back up human data with animal model data. And this is the animal model study that's just been completed with remdesivir and in a non-human primate challenge model. Здесь представлена challenge модель, так называемая. Опять же, мы говорим о ремдезивире, о моделях вызова клинических проявлений в структурах, не связанных с человеком. Здесь, в частности, был использован примат. So this is an animal model in rhesus macaque, which leads to a lower respiratory tract infection, which is the severe form of the disease in humans. Был применена макака резус для проведения этого исследования с SARS-CoV-2 нижних дыхательных путей, то есть сложное клиническое проявление у человека. And of course in animals we're able to do more invasive work than we would do in humans under compassionate treatment. So on the right hand side you can see the clinical score for the groups with remdesivir in red and with the control material in the vehicle. Сверху и снизу мы показываем нагрузочную характеристику ремдезивира в модели примата. Здесь разделение идет на две группы по 6 с, соответственно, нагрузкой, указанной на слайде. And in these two slides, you can see that as far as the clinical score is concerned and the X-ray score, the dosing with remdesivir was much more effective than the control group. По отношению к контрольной группе показано, естественно, что ремдезивир работает, и клинические цифры состояния пациента гораздо выше в случае применения лекарственного препарата. And in terms of the outcome for the treatment group, these back up the results that were seen as far as the humans are concerned, that with a dosing 12 hours post-exposure, there were no signs of respiratory disease.
Говоря о группе лечения, мы упоминаем 12-часовой период постэкспозиционный, после внедрения инфекции в организм, без признаков респираторного заболевания. In terms of samples that were taken during the period of study, there was a reduced pulmonary infiltrate and reduced virus titer in the treatment group. Также мы наблюдаем уменьшенные легочные инфильтраты на рентгенограмме и пониженные титры вируса бронхоальвеолярный лаваш. And in the necropsy studies that could be done post the completion of the study, both the viral load in the lung and the significant reduction in damage to lung tissue were obvious in the treatment group. Переходя к некропсии, то есть после вскрытия, было определено, что вирусная нагрузка в легких была снижена, и частично четкое уменьшение повреждений ткани легкого было также подтверждено на некропсии. So in terms of the types of study that the folks are now doing with this disease, these are the types of data you're going to see released. Data in humans and backup data, if it's feasible, from animal studies. Ну, говоря о будущих методах лечения и протоколах, вы часто будете наблюдать вот картину, где будут указаны результаты исследования на человеке и на животных моделях. But I would remind everybody that this is a long haul. We will be in this for a while. The earliest that we're likely to see vaccine candidates or antivirals that can be used widely in treatment is probably at least 6 to 9 months. And in the case of vaccines, probably as much as a year to 18 months. Хочу напомнить, что мы находимся здесь в длительном периоде задержки. Вряд ли мы увидим антивирусную терапию, таргетированную на SARS-CoV-2 в ближайшие 6 месяцев. Скорее всего, она появится после полугода. Если мы говорим о вакцине, то она появится примерно через год. Which leads me to the last slide, which is what do we do in the meantime? And that is we will have to deal with the issue of cryptic transmission and contact tracing. Что же мы будем делать в ближайшие месяцы? А нам придется заботиться о бессимптомной, предсимптомной передаче вируса и способности нашей подтверждать или отмечать контакты и взаимодействие потенциальных пациентов друг с другом. And for every country that is looking right now at how do you get out of the lockdown, or the restrictions in movements and social distancing, these are the key elements that are being considered in terms of how do we move forward without resulting in a large increase in case numbers. Но в этой связи мы все подвержены методике социального дистанцирования, с помощью которой мы пытаемся снизить количество, одномоментное количество инфицированных пациентов с глобальной точки зрения и тем самым ограничить окно возможностей распространения вируса SARS-CoV-2. So that cryptic transmission, as we've spoken about before, is asymptomatic patients that don't develop symptoms or pre-symptomatic patients who haven't yet developed symptoms. The transmission of the virus that leads to close contact spread and also appears to be one of the key factors in the global spread. It's generated by that window of opportunity that the wrongly spelled SARS-CoV-2 virus provides, and it's a challenge for our detection and of exposed persons. Вы отлично знаете, что в настоящий момент глобально мы замечаем значительную проблему с выявлением лиц, подвергшихся воздействию этого вируса и попытках наших ограничить их взаимодействие с незараженной популяцией. Все это связано, как я отмечал, с бессимптомной или предсимптомной передачей вируса и тем самым глобальным его распространением. So we're faced with the issue of contact tracing, and contact tracing comes in two forms. The first is the contact tracing post-symptomology, so tracing after a patient presents with symptoms, or tracing after an individual is tested and turns up positive, regardless of whether they are or not showing symptoms.
Переходя к методу отслеживания контактов, их два. В основном мы используем в настоящий момент, и использовали раньше, симптоматическое отслеживание, то есть отслеживание после появления первых симптомов заболевания. Вторично – это трассировка, то есть использование тестовых механизмов для определения тех кандидатов, которые впоследствии подвергнутся отслеживанию своих контактов. And because, as it shows on the graph, the latent period and then the infectiousness period before one shows symptoms, that tracing requires that you identify contacts going back for approximately, so historical contacts for approximately 14 days. Учитывая латентное проявление клинических симптомов и высокий период инфицирования до проявления клинических, первых клинических проявлений, необходимо отметить, что тестирование и отслеживание контактов должно будет идти в обратную сторону относительно течения времени, зачастую от 4 до 7 дней в прошлое. And there are two current approaches, both of which are being actively pursued at the moment, and I've put some references in there. The first is the traditional epidemiology approach using epidetectives, people who do the interview of the individuals, identify the contacts, and then track down the contacts. That requires that you will recruit and train a cadre of new epidetectives specifically to address the issues of COVID-19. Имеется два текущих подхода для попыток отслеживания контактов с COVID-19. Первый метод, так называемый традиционный метод эпидемиологического подхода, используется так называемые эпидетективы. Для того, чтобы их применять, необходимо, естественно, обучить и нанять, предварительно затем обучить кадры эпидетективов. Second approach is to use the genius of another group of individuals, the IT specialists and the communications specialists, and use the information technology, the IT and communications infrastructure to provide you with a modern mechanism for doing contact tracing. Первый способ достаточно затратен, необходимо, как я отметил, найти этих людей, их обучить, поэтому, возможно, будет применен для отслеживания контактов следующий подход, так называемый технологический подход, где в основном мы используем гений информационных технологий и коммуникационной инфраструктуры. В частности, мы будем использовать сигнал Bluetooth или Wi-Fi для общения персональных устройств друг с другом, соответственно, их хозяева таким образом будут отслежены. Not unsurprisingly, the big teams out there, Google, Facebook, Apple, a number of entities are getting together to look at how you might use Bluetooth signaling between personal devices to provide a proximity or contact detection between individuals. Путем отслеживания информационными технологиями, и этим путем идут сейчас ряд компаний, таких как Apple, Google, Facebook, мы, возможно, сможем через персональное устройство определить, на каком физическом расстоянии находились потенциальные контакты и, соответственно, провести виртуальное отслеживание контактов пациентов. So several variations are now being tested. There are examples in South Korea, in Singapore, and Germany started testing in the Bundeswehr Army Group yesterday. There are privacy and compliance concerns, obviously, about this data, who has the data, who's going to use the data, and they will have to be resolved. But then we couldn't have imagined the lockdown compliance that we've seen, so maybe it won't be an issue when it involves the issue of dealing with COVID-19. В настоящий момент технологическим подходом с использованием информационных технологий озадачились такие страны, как Сингапур, Южная Корея, и в настоящий момент Бундесвер в Германии также работает серьезно над этим вопросом. Безусловно, здесь возникает ряд проблем, связанных с тем, кто использует эту информацию, как она собирается, как она хранится, потому что информация, безусловно, является исключительно личностного характера. Однако в создавшейся ситуации, естественно,
3-4 месяца назад никто не мог бы предположить, что все люди будут сидеть в полной изоляции и будут следовать этим рекомендациям. Однако это происходит. Соответственно, есть мнение о том, что обработка личностных данных не вызовет особого ажиотажа в популяции, в общей публике. So, we started out talking about genomes and geniuses, and I'm going to leave you with one last genius, and that's Stephen Hawking, who said that however difficult life may seem, there's always something you can do and succeed at. It matters that you don't just give up. And we are, at the moment, in awe of those people that are out there, including some who are on this call, who are not giving up, who are doing something and who will succeed. And I'll leave you with that thought for today. Thank you. Ну что ж, закончить нашу презентацию сегодня я хотел бы словами другого гения Стивена Хокинга, который говорил о том, что перед какими бы сложностями вы ни сталкивались, всегда в любой ситуации можно что-то сделать, чтобы ситуацию исправить и исправить ее успешно. Не важно, что ты делаешь, важно, что ты не сдаешься. Я уверен, что мы все согласимся с этой фразой покойного Хокинга. И хотел бы поблагодарить всех, кто работает в этой битве между гением и генами и пытается помочь нам. So at that point, I'm going to stop. I'm going to open it up for questions. And I look forward to any questions that you have and seeing whether we can answer any of them. Thank you. С этим я заканчиваю презентацию и прошу вас задавать вопросы, если у вас есть. Well, thank you again, Dr. Pryor. We do have some questions that came in from our audience, so we'll start the top. Наталья Сливко. Спасибо, from... доктор Прайер. У меня появились вопросы от нашей аудитории. Сейчас я с радостью их вам задам. Graham, you had two questions concerning slide 6 and slide 11. I'll let you ask them, but in the meantime, I'll ask a question from Наталья Сливко from the Bukovinian Medical University. What do you think about immunosuppressive therapy, such as hydroxychloroquine and of COVID-19, considering the hyperinflammation issue? Вопрос связан с проблемами сильной воспалительной реакции и вашим мнением на использование гидрохлороквина. Well, there's two parts to that question. The first part is that I didn't put the results up, but we have the results in now of several studies that have been done with chloroquine and hydroxychloroquine, and the results aren't very promising. One of the trials was stopped, and the others didn't show great outcomes. Я хотел бы разделить ваш вопрос на два подвопроса. У меня был слайд, на самом деле, о терапевтических мерах, связанных с хлороквином и гидрохлороквином. К сожалению, я убрал слайд в связи с тем, что анализы, которые были проведены и лечебное клиническое доисследование, говорит о том, что никаких положительных эффектов этот препарат не вызвал. But as you've identified, part of the issue is the tipping point between the viremia and the hyperinflammation and when the drugs are administered. And it may be that when drugs are administered at the right point for a particular course of the disease, then they can be more effective. Возможно, здесь связан вопрос не только с эффективностью самого лечебного препарата, но также с окном времени, в которое этот препарат дается пациенту. Здесь двоякие вопросы, и, к сожалению, ни на один из этих вопросов ответа в настоящий момент у нас нет для подтверждения, опять же, эффективности этого метода лечения. Sorry, Dennis. And so while both hydroxyquinoline and chloroquinoline don't look as if they were effective in the first trials that were done, Novartis has just announced that they will be doing a dose-ranging study with those two drugs to look at whether or not they can be effective, but in a very different trial to the first three that were completed. В настоящий момент Novartis продолжает исследование, однако, опять же, противомалярийные группы препаратов.
в настоящий момент вряд ли будет широко применена для снижения вирусемии. Thank you. Graham, you could proceed with your questions, please. Thank you, Luke. Thank you, Steve. Thank you, Dennis. Slide six, if we can go back to that, please. The opportunities to essentially block the initial stages of viral impacts on the interferon responses could be a way to offer prophylactic therapeutics to people. In experimental immunology, people have used poly-IC, but there's also some Soviet-era preparats that have been used to stimulate interferon responses in the upper respiratory tract. Do you have any thoughts on that as a strategy? Я суммаризирую вопрос вкратце. Речь идет об слайде 6, если вы хотите вернуться к нему и поговорить о возможной интерферонной терапии. Достаточно, опять же, старинным методом, еще с советских времен применялись ряд препаратов, которые усиливали интерферонный ответ, тем самым усиливая неспецифичный иммунитет пациента, особенно в отношении к риновирусам, против которых, собственно говоря, года назад в Советском Союзе он был разработан. It's a great question, and as you probably know better than I do, the identification of the mechanisms that are important for this virus will open up the ability to look at some of these drugs and relook at some of these drugs, and I would be very surprised if that wasn't one that started being looked at very soon. Я был бы очень удивлен, если бы подобные методы защиты и лечения с помощью интерферона не были серьезно рассмотрены. Безусловно, вы правы, мы находим, достаем из запасов наших виртуальных старые очень средства и методологии лечения. В частности, лечение с помощью реакции интерферона является таковой и, скорее всего, будет также серьезно рассмотрено в качестве потенциальной лечебной терапии. Thank you, Steve. Slide 11. Oh, sorry. Yeah, so looking at the convalescent sera, we're going to get access to large amounts of convalescent sera for many patients. We're going to have some rationalization of how we treat that material so that we get optimal neutralization fractions. Yep. With antibodies inside, okay? What's... What easily available practical technology methods can we use to identify those fractions to put them into the right patients at the right dose? So the плазменной терапии реконвалесцентами. Вопрос заключается в том, как подойти к вопросу очистки плазмы и ее концентрации потенциальной для того, чтобы каким-то образом регламентировать сохраняющиеся нейтрализирующие антитела в плазме для последующей передачи тяжелым пациентам, опять же, какая доза и какова будет у нас частота приема или внедрения плазмы в пациент. That's okay. So if you, one of the reasons I put that preprint publication up there on neutralizing antibodies, the work that Zhang et al. Have done. It's actually just been published in Trends in Immunology, is because they did that fractionation and looked at the S1, S2 and receptor binding domain of the S protein to try and answer the question that you're asking. And I would refer you to that paper. It's a very good dissection of what components might be most effective. Вопросы, связанные с компонентной плазменной терапией, достаточно нова. В настоящий момент я хотел бы обратить ваше внимание на тот референтный материал, который я использовал для создания этого слайда. Он указан в самом слайде. Я настоятельно рекомендую вам ознакомиться с ним. Thank you, sir. Thanks for the question. Спасибо за вопрос. We have a question from Anna Gigashvili concerning the Duane et al. 2020 study, single dose study. Yep. She asked a question, was there a control group for the study? And if not, are they planning to do such a study?
Вопрос связан с наличием контрольной группы в том клиническом исследовании, которое вы упоминаете в самом начале, Дуа Наталь 2020. Есть ли контрольная группа? So as I said, all of the studies that are being published now are have problems associated with them because they're being done quickly to get some results. That study was one with convalescent plasma therapy in 10 patients who were in the severe form of the disease. It was a compassionate use study, and the control group is everybody who didn't get it in the same environment with the same treatment, who didn't show the improvements, but that's not a controlled group that could be reported. So I fully expect that there will be more studies now on this part of the work, and that they will include the necessary control groups. Как я отметил, применение этой терапии было сделано в сострадательной форме. Применилась она для 10 тяжелых пациентов в разовой дозе. Соответственно, контрольной группой стали все мы с вами, кто не получил плазменную терапию на сегодняшний момент. Естественно, для правильного клинического исследования подобный подход неуместен, и, безусловно, я согласен с вами, что контрольная группа в итоге будет применена, и методика будет повторена в более правильных условиях. Я отмечал о том, что многие из терапевтических мер, которые мы обсудили сегодня, они проходят в неидеальных условиях. В частности, то, что вы отметили, является именно таковым. Okay, a question from Gene Godbold concerning inhibitors. He wanted to know if there were any bad side effects associated with inhibitors. Вопрос поступил от об ингибиторах и возможных побочных эффектах, связанных с их использованием. Undoubtedly, but I suspect that the downside of the problems with the inhibitors is less than the downside of the problem with the virus. Again, what we're talking about is very early results. I put up these preprints because I think it's important that people are able to access what is being done at the coalface, right at the forefront of what's going on right now, and to make their own judgments of them. But you will have a better idea of that when you read the paper than I have. Отличный вопрос. К сожалению, здесь мы балансируем между тяжестью побочных эффектов и тяжестью самого заболевания. В данной ситуации, опять же, нерецензированные тексты я использовал. Однако это не говорит о том, что они неправильные. Я хотел бы, чтобы потенциально вы ознакомились с source-документами, с препринтом этих документов и этих клинических исследований и выработали, скорее всего, свое мнение о том, как этот баланс можно осуществить между побочным эффектом и тяжестью клинических проявлений самостоятельно. Okay, very good. Another question from Natalia Slivka. And what is the character of lung tissue damage in humans? Is the alveolar content exudative, transudative, or hemorrhage? I would refer you back to the presentation that we gave 4 weeks ago now, but I will send you a copy of that. We went through in detail the differences between the ability to clear a virus from the lung under normal conditions and the problems that exist with this virus and the mechanisms that the virus uses to create the problems of immune suppression and changes in cell signaling that result in that very high level of inflammation and the cytokine storm. So rather than tell everybody again what that is, I'll send that to you separately and you can review it because it's a very interesting paper. Ну что ж, позвольте мне суммаризировать то, что сейчас было сказано. Вопрос был связан с альвеолярным эксудатом и транссудатом или геморрагическими проявлениями в полости альвеолы. И доктор Прайер, отвечая на этот вопрос, говорит о том, что, безусловно, здесь идет своего рода цитокиновый шторм, о котором мы много уже говорили в прошлом.
он рекомендует следующий путь ответа на этот вопрос. Он просто перешлет вам источники, которые использовал он для создания своей презентации о цитокиновом шторме, о чем мы уже говорили в прошлом. И более подробно вы там сможете ознакомиться с теми воспалительными процессами, разрушительными воспалительными процессами на альвеолярных областях, которые приводят к тяжелым последствиям у пациента. Okay. Question concerning virus load. Would it be applicable to use any antiviral medicine for pre-exposure to minimize the potential for initial virus load? Вопрос, связанный с вирусной нагрузкой и тем, возможно ли применение противовирусных препаратов на ранних стадиях или в качестве превентивных мер для снижения вирусной нагрузки в пациенте. So all three of the approaches that we discussed, convalescent plasma therapy, neutralizing antibodies, and even the use of vaccines are all designed to result in a reduction in the viral load. It's clear from the animal studies that reducing the viral load does improve the outcome as far as this disease is concerned. Безусловно, вы правы. Снижение вирусной нагрузки является основным механизмом даже на животных моделях снижения сложности протекания клинических симптомов. И, собственно говоря, все три типа лечения, о которых я упомянул сегодня, а именно плазменная терапия, использование нейтрализующих антител и даже разработка и применение вакцин, именно направлено на снижение вирусной нагрузки. Okay, last two questions. Два последних вопроса. How about the diagnosis of the disease? The diagnosis methods like PCR and serology, which is better from your standpoint? С точки зрения методов лабораторной диагностики, как вы считаете, метод RT-PCR или метод серодиагностики должен быть использован? There is no better. They both have their place in terms of detection and diagnosis and understanding the patient's status for the disease. We need both of them, and we need multiple technologies as far as both of them concerned to satisfy the demand that is out there and that will continue whilst this disease still goes on its global spread. Я думаю, что здесь нет вопроса, неправильно поставленный вопрос относительно, что лучше. Я думаю, что применительные обе методологии просто в разное время и в разных пациентах. Более того, отмечу, что подход этот должен быть обеспечен разными технологическими методиками, как ОТПЦР, так и серотесты. And before you run, Dr. Pryor, Anar from Kazakhstan asked if you think that herd immunity is possible. Последний вопрос перед тем, как мы вас отпустим, доктор Прайер, относительно общего иммунитета. Возможно ли появление вот такого общего иммунитета у популяции? In my opinion, it's not just possible, it's essential. We will need herd immunity to move on from this virus. It will be with us otherwise for a long time. Now, whether that herd immunity occurs because of natural exposure to the disease or because of our use of vaccines, only time will tell. But we will need that herd immunity. And even with herd immunity, it's likely we'll be living with this virus for a number of years. Безусловно, общий иммунитет, он не только возможен, но он необходим популяции. Собственно говоря, методики, которые мы сегодня обсудили, помогают в его развитии. К сожалению, для того, чтобы достигнуть некой значимой величины этого общественного иммунитета, необходим очень долгий период времени. Поэтому это вряд ли произойдет в ближайшие несколько недель. There you go. Thank you. Well, thank you very much. Yeah, thank you very much, Dr. Pryor. I know you have to run for another meeting. I'm going to stop the recording and
Dennis will remain in the room to answer any follow-up questions, and we also invite our participants to post any additional questions that we can use to develop future presentations using the chat. Thank you much. Thanks a lot, Steve. Thanks a lot. Take care, everybody. Bye now. Там доктор Прайер, у него еще один митинг, на который он опаздывает. Мы оставляем связь открытой для того, чтобы вы могли задать свои вопросы и также, возможно, рекомендации сделать относительно того, какие темы вас бы заинтересовали в будущем. Мы готовы к вашим комментариям.